советское время, как вспомнишь, и сердце тепло, и чешешь задумчиво темя, куда это время ушло. Нас утро встречало прохладой, с рассветом вставала страна. Чего нам еще было надо? Простите, какого рожна? За рубль можно было напиться, проехать в метро за пятак, а в небе горели зорницы, светил коммунизма маяк. И были мы все гуманисты, и злоба была нам чужда, и были мы центром вселенной, и строили мы на века. Картошка, капуста и сало, любовь, комсомол и весна. Чего нам еще было надо? Такая пропала страна. Умом Россию не понять, и Украину нашу тоже. Родные мы, не дать не взять, да и в быту мы так похожи. Ведь был союз, кому мешал? Конечно, не народом нашим, а виноваты только мы. Под дудку мы богатых пляшем, все забирают, мы молчим. Лишь потому, что хата с краю была страна, остался пшик. Я за союзом так скучаю, кто в Израиль? А кто в Америку, бросив родину, словно груз? Мне б вернуться к родному берегу, мне б вернуться в Советский Союз. Но не купишь туда билета, и не ходят туда поезда. Нам сказали, страны такой нету, президенты и господа. И пошли мы с рукой протянутой в переходы, в бордели на дно. Нашей родины просто нету, только в памяти да в кино. Нам сказали, вы стали свободней. Ложь! Вы нас просто лишили сил. Но живет в моем сердце Родина от Крыма и до Курил. Жили-были, не тужили, четко к коммунизму шли. Все республики дружили, необъятнейшие страны. За железной занавеской, без соблазна и свобод. Секса не было, конечно, размножался так народ. Не поверите, рожали, без доплаты за детей. Даже мысль о капитале не терзала матерей. Уходя из дома, четко ключ ложили под порог. Может, брат или сестра заглянут на чай, когда денег нет, уйдешь к соседу, он за спичками к тебе. Приглашали отобедать всей семьей, тебя к себе. Не было богатых, нищих, попрошаек у метро. Где теперь такое сыщешь, словно сон, давным-давно.